Всем привет! Хочу рассказать, как можно быстро, буквально за несколько минут, без каких-либо специальных материалов и инструментов, используя в качестве материала только небольшой кусочек рубероида, устранить скрип между обычными нешпунтованными досками пола. Сначала давайте разберемся, почему происходит скрип между досками. При низкой влажности воздуха доски уменьшаются в размерах, в результате чего зазор между досками меняется. Процесс обратный. Если влажность увеличивается, доски начинают набухать и расширяться, в результате чего зазор между досками меняется. Передвигаясь по дощатому полу, мы нажимаем своей тяжестью тела на две соседние доски. Они прогибаются и в местах образовавшегося соприкосновения трутся друг об друга, в результате чего слышен скрип. Здесь применена доска толщиной 50 мм. Для устранения скрипа досок нам понадобится молоток и два клина. В качестве клиньев можно использовать все, что угодно. Например, две мощные плоские отвертки. Цель клиньев временно увеличить зазор между досками. Находим место соприкосновения досок по звуку или с помощью бумаги. Отступаем в каждую сторону небольшое расстояние и вбиваем клинья. В получившуюся трещину вставляем сложенный пополам кусочек рубероида по длине и ширине, равной высоте половой доски. Затем вынимаем клинья. Вот и все. Доски в этом месте больше не скрипят. Почему именно рубероид и сложенный пополам? Рубероид обладает очень хорошей клейкостью, приклеивается к торцам досок намертво. Одного слоя в большинстве случаев недостаточно. Зазор между досками остается на грани трения. Вот таким простым способом можно быстро устранить скрип между обычными нешпунтованными досками пола. На этом все. Спасибо за внимание. Всем пока.